вода капает внутри в трубе, в камине. Значит, смотрите, печки любят все, камины любят все, но когда труба печная течет, это плохо. Вот смотрите, камин, труба уходит наверх, и вокруг у нас идет короб, чтобы лучше было делать отделку. Я поднял квадрокоптер в небо и увидел, в чем причина. Выгнула вот такую вот планочку. Я даже не знал, что такие устанавливаются в трубах. Я думал, есть только верхняя такая крышка и все. Оказывается, есть еще вот такая горизонтальная планочка, и вода спокойно при косом дожде попадает в дымоход. Если у тебя планируется к установке такая же труба с таким же колпаком, обязательно проверь все элементы и хорошенько ли они прикручены, потому что эту планку выгнул именно ветер, то есть какой-то саморезик или какая-то заклепочка там не выдержала.